Здравствуйте! Вы смотрите передачу «Беседы у камина». И мы продолжаем общаться с настоятелем Староладожского Никольского мужского монастыря, игуменом Филаретом. Отец Филарет, приветствую вас. Здравствуйте, Александр. Нам, как обычно, приятно вас бывать. Спасибо вам за приглашение. Недавно вы были приняты в авторитетное императорское православное палестинское общество. Оно было создано в России в 1882 году. Его уставные задачи – это содействие православному паломничеству на Святую Землю, научное востоковедение, палестиноведение, а также сотрудничество с народами Ближнего Востока. Для нашей Никольской обители это совершенно новая историческая страница. И, отец Филарет, расскажите, как ваше вступление в это общество отразится на дальнейшей жизни Старой Ладоги, и Никольской обители, и какие возможности открываются теперь? Хочу сказать, что это была моя мечта, которая, слава Богу, осуществилась. Я очень долго к этому шел. Мы заранее подали документы, прошли, так сказать, не собеседование, а конкурс, можно так отметить. Да, в Москве было принято решение, и буквально некоторое время назад в подворье Александра Свирского монастыря в Санкт-Петербурге председатель областного отделения Императорского православно-палестинского общества отец Геннадий вручил мне отличительный знак и удостоверение. Мы с ним, так как он является председателем правления Ленинградской области, мы обсудили дальнейшее сотрудничество. И второй шаг – это, безусловно, то, что члены общества нашего областного должны будут прибыть к нам в монастырь, чтобы уже на месте определиться о дальнейшем взаимодействии. Но, безусловно, для монастыря это огромный плюс. Почему? Потому что это открытие для более широкого круга людей. Это проведение различных мероприятий, молодежных мероприятий, потому что общество сегодня является общественной организацией, которая выигрывает гранты президентские, реализует различные программы. Поэтому для нас это очень важная веха в истории монастыря. Еще раз хочу сказать, основная задача наша – это, безусловно, чтобы как можно больше людей узнали о нашей Старой Ладоге, узнали о наших святынях, православных святынях Староладожской земли. Поэтому с большой надеждой и с большим оптимизмом смотрю в будущее и жду, чтобы мы в ближайшее время обязательно провели какое-либо мероприятие здесь, на территории нашего монастыря. Тем более у нас есть все возможности для того, чтобы принимать гостей, для того, чтобы предоставить людям и возможность пообщаться и узнать нашу историю и прочее. Поэтому вот такое интересное событие, радостное событие для меня и вообще, наверное, для нашей обители. Это здорово. Отец Филарет, пришло время перейти к ответам на вопросы наших телезрителей. А я напомню, что благодаря широкой аудитории телеканала «Союз» вопросы нам присылают со всех уголков страны. Уныние – это грех, праздность – тоже грех. Еще мы боремся с такими страстями, как гордыня, самолюбование, сквернословие, осуждение, зависть, чревоугодие и так далее. Соблюдая одно, мы нарушаем другое. Скажите, как прожить жизнь, не согрешив? К сожалению, мы приходим в этот мир с поврежденной природой. Это все еще идет, эта история начинается в раю от первых людей, Адама и Евы. Мы унаследовали, они приступили Божью заповедь, они нарушили вот ту гармонию, в которой находились, изменились сами, изменился мир. В мир вошел грех, проклятие, смерть, люди стали смертными, люди стали греховными после вот этого преступления в раю. И мы из поколения в поколение несем, можно сказать, такую поврежденность. Человек рождается с поврежденной природой, склонный к греху, но Господь наш Иисус Христос дает нам власть бороться с грехом. И когда вы посмотрите на заповеди Божии, вы должны прекрасно понимать, что заповеди Божии – это нормы жизни простого человека. Потому что грех – это искажение человеческой природы, потому что грех не свойственен человеку в принципе по созданию. Да? Человек был создан, можно сказать, без греха. Это было существо, совершенно не имеющее никакого изъяна. Поэтому что мы делаем? Мы боремся всю свою жизнь с этими недостатками, с этими пороками. Что-то нам удается преодолеть, что-то, к сожалению, нет. Но в любом случае мы все с вами должны стремиться к нормам Божьего закона.
Не убивай, не прелюбодействуй, почитай отца и матерь твою, да, помни день субботний, я Господь Бог твой, да не будет у тебя других богов, произноси Божье имя с благоговением, не в суе и прочее, прочее. То есть вот к этим нормам надо стремиться. Когда мы будем к ним стремиться, когда мы будем жить по заповедям Божьим, то все остальное не будет приносить нам никакого страдания, потому что грех, порок, страсть всегда человеку приносит страдания. Это то, что разрушает человека изнутри. Возьмите любой грех, зависть, воровство и прочее. Вот эти вот грехи, которые, к сожалению, вредят человеку. Да, естественные, неестественные согрешения. Но мы с вами призваны бороться с этим. Поэтому, исполняя заповеди, мы все это можем преодолеть. Нужно постоянно совершенствоваться. Об этом говорит Господь. Когда Бог решает, куда отправить душу человека, в рай или ад, в какой момент? Есть интересные слова в Священном Писании. Царство Божие внутри вас есть. Рай начинается у человека еще здесь, на земле. И ад начинается внутри человека, в его душе. Поэтому человек уже при жизни определяет себе место. Господь, понимаете, Господь человеку дает различные жизненные ситуации, дает таланты, заявляет о себе. Потому что действительно в нашей жизни бывает очень много таких вещей, через которые Бог с нами разговаривает. И вот очень важно, когда человек слышит Божий призыв, слышит Божий голос. И уже здесь, на земле, мы определяемся, где мы будем. С Богом или без Бога. Ведь рай, ад – это вопрос нахождения в гармонии со своим Создателем. То есть рай там, где Господь. Ад там, где, к сожалению, место для людей, которые совершенно не хотят жить и по заповедям Божьим, не хотят вообще о Боге знать что-либо. Бог им не нужен, потому что они сами себя зачастую делают богами, они сами становятся мерилом справедливости. Поэтому, безусловно, Бог определяет по учению Церкви, определяет наше бытие в наш частный суд на 40-й день, когда человек умирает, на 40-й день, по поверьям, мы знаем, что душа определяется Богом или в рай, или в ад. Да, в зависимости от того, как человек жил. Но еще у нас будет всеобщий суд, то есть в самом конце вот этого несовершенного мира будет второе пришествие Христа и будет всеобщий суд. Вот на всеобщем суде также будут рассматриваться, можно так сказать, юридическим языком дела каждой души. Вот. Но мы, еще раз хочу сказать, мы здесь на земле определяем, где мы будем там. Или с Богом, или без Него. А правда, что до 9-го дня, вот после смерти, Бог показывает рай, а до 40-го ад? Ну, тоже такое есть поверье, да, есть такое поверье. Угу. Как нужно себя вести, чтобы Бог был благосклонен к верующему человеку и не посылал испытаний? Испытания будут всегда. Вот вы запомните, пожалуйста, слова Господа. «Если кто хочет идти за мной, отвергни себя, возьми свой крест и пошли за мной». Что такое крест? Крест – это испытание, крест – это лишение, крест – это предательство близких, любимых, дорогих людей. Крест – это потеря те, которые для нас очень дороги. То есть, понимаете как? Что значит жить так, что Бог благословен будет к тебе в любом случае. Бог будет любить тебя всегда. По каким путям бы ты ни ходил. Он всегда будет ждать твоего возвращения к Нему. Да? Если ты уходишь куда-то далеко, в Священном Писании есть замечательная притча о блудном сыне. Вот почитайте эту притчу, и вы увидите, что это есть образ любящего отца и нас, непутевых детей, которые часто оставляют его благую волю и идут очень далеко, все тратят, все свои таланты на то, что губит человека. Поэтому здесь, безусловно, Господь любит нас любыми, но мы чувствуем свою взаимосвязь с Ним, гармонию внутреннюю, тогда, когда, еще раз хочу сказать, когда мы живем по правде Божией, когда мы совершаем заповеди, когда мы хотим общаться с Богом, когда мы идем на богослужение, когда мы читаем Священное Писание прежде всего. Вот тогда Господь больше нас, наверное, любит, потому что Он видит, что мы стараемся тянуться к Нему. Вот как росточки тянутся к солнцу, вот так же мы должны всю свою жизнь тянуться к Господу. И, безусловно, Он даже в испытаниях, которые будут обязательно в этой жизни от людей, от обстоятельств, в которые мы попадаем, Бог всегда будет нас жалеть, беречь и помогать нам перенести то, что нам нужно перенести. Ну, еще в продолжении темы вопрос от зрителя на тему испытаний. Правда ли, что через испытания и страдания душа человека совершенствуется? А вот мы с вами сидим у камина, и мы видим, что
частенько вылетают искры из поленницы, которая объята пламенем. И вот душа так же, как искорка. Чтобы взлететь, ей надо сгореть. И вот страдания человеческие, они, во-первых, понимаете, ведь страдания относительные. И в любом испытании, в том числе или страдании, есть нравственная сторона. Когда человек, переживая что-либо, совершенствуется, когда он, переживая что-либо, становится совершенно другим. И я всегда привожу такую аналогию, то, что испытание – это прежде всего наша духовная школа. Это тот предмет, который мы должны изучить, и в конце будет поставлена оценка, экзамен. Прошел я это или не прошел? Готов я к этому или я не готов? Поэтому, безусловно, душа окрыляется, душа очищается, душа становится как бы тоньше, когда она преодолевает какие-либо испытания, связанные с нашей жизнью. Но ведь вы понимаете, в чем дело? Ведь наша жизнь – это не одни испытания, это еще и радости. Я об этом хотел бы напомнить, что мы не должны жить только освобождая себя от страданий, боясь каких-то болезней, боясь одиночества. Нужно еще радоваться тем минутам, секундам, которые никогда не вернутся, которые Бог нам дает. Радость общения с близкими, с природой. Не знаю, понимаете, нужно любить эту жизнь, которая является Божьим даром, который Господь тебе дает. А все остальное, испытания, они же, понимаете, они призваны, недаром говорится испытания. То есть они проверяют нас на прочность, насколько тверда наша вера. То есть как мы с ними справляемся. Насколько мы можем это перенести, насколько мы можем понять другого человека, простить другого человека, не отвечать злом на зло, которое зачастую настолько против нас ополчается, что действительно хочется не просто подставь руку, а хочется ударить в ответ. А вот этого делать нельзя, потому что зло побеждается только добром, только смирением. И об этом мы читаем в Священном Писании, когда взираем на жизненный путь нашего Господа Иисуса Христа. А вот есть какой-то предел страданий, испытаний или радости? Бог никогда не даст тебе испытать то, чего ты не можешь вынести. То есть всегда дается по твоим силам. Это в святоотеческом предании очень часто повторяется. У нас еще есть интересный вопрос о человеческой душе. Он поступил нам в форме видеообращения. Его записал молодой человек из Санкт-Петербурга. Давайте послушаем. Здравствуйте, у меня такой вопрос. Считается, что душа человека живет в сердце. Как вы относитесь к пересадке сердца к другому человеку? И может ли душа доброго человека перейти к злому? Да, интересный вопрос, но я бы начал отвечать с того, что человек, есть разные мнения богословские, человек – двухсоставное существо, которое состоит из материи, рука, нога, что у нас еще есть, внутренние органы, о чем здесь говорится, и духовное. То есть мы двухсоставные существа. И жизнь всему дает душа. Вот та душа, которую Бог вдунул в первого человека. То есть та частица бессмертия, которая есть в каждом из нас. Что происходит? Вот давайте возьмем смерть. Что происходит во время смерти? Душа уходит из тела, тело погружается в землю и растворяется, превращается в прах, из которого она была когда-то сделана. Вот. Поэтому пересадка сердца, Господь благословляет медиков, Господь благословляет наших врачей. Поэтому есть операции, которые нужно делать, и они обязательно приносят человеку пользу, продлевая его жизнь. Вот здесь тоже очень важно понимать, почему Господь дает такую возможность человеку, заменив, допустим, какой-то внутренний орган, сердце или другое. Господь дает ведь этому человеку шанс пожить, не просто пожить только для себя, а может быть поменять себя. Потому что, вот мы говорили об испытаниях, потому что любое испытание, в том числе испытание, допустим, когда у человека приходит в негодность что-то телесное, он же тоже должен переоценить свою жизнь. И когда Бог даст тебе еще второй шанс продлить твою жизнь, вот этот шанс нужно не упустить, а прожить его достойно. Сколько Бог тебе даст поработать. А где душа находится? Душа, нет определенного места. Мы почему-то думаем, что в районе сердца. А я думаю, что душа, она наполняет все существо человека.
То есть это как бы отпечаток Может, человека. даже вокруг. Отпечаток орел. человека. И что будет, если пересадить сердце злого человека или наоборот, доброго человека в злого человека? Сердце не определяет поступки, определяет что? Душа и разум. Да? Поэтому здесь все зависит от человека. Если человек был злым, к сожалению, да, всю свою жизнь, а ему пересадили сердце доброго человека, он не станет добрым человеком. Если он сам не поменяет свой внутренний мир, свою душу не изменит, которая уже дает жизнь всему остальному. Поэтому вот, наверное, бы так я ответил на этот непростой вопрос. То есть мы привыкли говорить, что у этого человека доброе сердце, а у этого черствое. Но мы же, это тоже аллегория, потому что образно. Сердце, оно это мышца, оно никуда, физически оно никак не меняется, да? Но поступки определяют доброе сердце или злое сердце, поступки человека, а поступки уже, они исходят откуда? Из души. Они исходят из того нравственного или безнравственного, что есть в голове у человека. Верит он в Бога или не верит в его существование. Отсюда и поступки. Отсюда и поступки. Следующий вопрос. Что такое милость Божья и всегда ли она во благо человеку? Бог, Он всегда милосерден к человеку. Как бы то ни было. Милость Божия – это расположение Бога к человеку, доброта к Богу человеку. И ведь она наблюдается по всей нашей жизни. Когда мы рождаемся, приходим в этот мир, Бог по своей доброте награждает нас определенными талантами. Мы, когда вырастаем, также Бог нам дает шанс, возможность стать хорошим человеком, добрым христианином, допустим. Да? То есть милость Божия – это доброта Бога в принципе, потому что Бог есть добро, Бог есть любовь. Да? И об этом мы говорим, что без вот этого определения, которое дал нам Иоанн Богослов в своем Евангелии, уникальное Евангелие, да, в котором и пишется, что Бог есть любовь, и пребывающий в Боге в любви должен пребывать. Вот, поэтому здесь нужно это понимать, как Господь нам дает шанс прийти в эту жизнь. Это уже подарок, это уже огромный дар жизни, который человек должен очень-очень дорожить. Вот. А где же милость Божия в испытаниях, страданиях? А в этом и тоже есть Его милость. Потому что без, понимаете, вот мы можем быть такими существами, людьми тепличного характера, да? Но если не будет вот таких вот перемен в нашей жизни, когда мы, еще раз хочу сказать, Господь по своему милосердию проверяет нас на свою преданность Ему, на глубину веры, потому что зачастую вера у людей какая? Поверхностная. Вот помогло что-то, а вроде что-то есть. А поставил свечу, не помогло, а зачем я это вообще делал? То есть, понимаете, вера есть бытовая, на уровне бытовом. Это не есть настоящая вера. Вера, она преображает человека. Вера помогает ему отвечать на бытийные вопросы. Для чего я живу, для чего я существую, а что будет потом, а как я должен себя вести в этом мире и прочее. То есть милосердие Божие, оно проявляется всегда. И то, что Господь в этот мир послал Божьего Сына, который поменял все, изменил, который усыновил нас, это удивительный дар. Вот, дар Его милосердия к роду человеческому. Несмотря на все, что делает человек зачастую, наполняя вот этот маленький земной шар страданиями, плачем, проливая кровь совершенно неповинных людей друг друга, делает зачастую то, что животные даже не делают. Поэтому Бог, несмотря даже на это, проявляет свое милосердие к человеку. И своей любовью покрывает наши грехи, когда человек кается, когда он исправляет свою жизнь, когда становится другим. Вот почему мы и говорим, что любому человеку открыта дверь покаяния. Сегодня ты был злодей, но если ты покаялся и сказал, я больше этого не делаю, ты становишься другим человеком. Вот в чем смысл нашей веры. Ну и в народе еще считается, что все время хорошо, тоже плохо. Почему дети верующих становятся атеистами? Ну, это естественно, потому что любой человек принимает только то, что ему, можно сказать, на потребу. Зачастую дети неправильно воспитываются, зачастую взрослые показывают не очень хороший пример
То есть здесь нельзя однозначно ответить на этот вопрос. Но то, что это существует, то, что верующие становятся неверующими, а атеисты становятся глубоко верующими людьми, это тоже тайна, которую нельзя понять и нельзя раскрыть. Вот одним предложением, почему так происходит. Здесь проблема, я думаю, что это проблема отдельной личности, отдельного человека. Почему так произошло? Но я говорю, что бывает так, что родители неправильно воспитали, не дали то, что необходимо было дать. И понятно, что каким-то своим поведением отталкивают уже подростка, может быть, от церкви, который никогда больше в храм не придет, понимая, каким ты себя показал вроде верующим, а на самом деле ты иногда поступаешь неправильно. Вот в этом, думаю, проблема. Если мы говорим о детях, о взаимоотношениях детей и родителей, касающейся веры. И вот в продолжении темы по поводу детей. Интересный вопрос прислала женщина. Можно ли поощрять деньгами или подарками детей за посещение храма, чтобы таким образом приобщить их к вере? Я даже не знаю, как на этот вопрос ответить. Но думаю, что в любом случае ребенок, который идет с вами в храм, он должен идти не потому, что ему потом дадут конфетку. А он должен понимать, что он туда идет ради чего? Ради встречи с Богом, ради того, чтобы помолиться за своих родителей, ради того, чтобы что-то услышать полезное. То есть нас же не поощряют, когда мы идем в школу или когда идем к зубному врачу. Но некоторые родители за оценки дают деньги. Но вы знаете, на самом деле должна быть идея, должна быть цель. Зачем этот человек делает, к чему он стремится. Поэтому поощрять, конечно, можно, но это не должно быть, вот ты сегодня сходишь в церковь, я тебе, значит, тогда куплю игрушку или куплю какую-то там, то, что тебе нравится. Не должно быть вот этого вот шантажа какого-то. Вот. В любом случае, это дело родителей, как они поступают, так поступают, но иногда все-таки это вредит, я так думаю. Дальше тоже интересный вопрос. Почему в России церковь людей называет «раб Божий», в то время как, например, в США или на Кипре произносят «дети Божьи»? Вот когда вы курите или страдаете алкоголизмом, или наркоманией, вы рабы чьи? Рабы сигареты, рабы бутылки и рабы вот этого зелья, которое вы вдыхаете или колите. Вы рабы страстей. А когда говорится «раб Божий», это значит, мы определяем свою принадлежность. Мы принадлежим Богу, мы Его дети. Мы рабы не в том смысле, что не знаем, что делает Господин наш, делает наш Господь. Мы знаем все, как Он смотрит, какое отношение Его к нам, что Он нам дает, от чего нас уберегает. Вот. Но мы в своей жизни привыкли что делать? Вот само понимание раб. Раб – это тот, который трудится там где-то прикованный, цепями, которого бьют. Нет, раб Божий – это принадлежность. Вот когда-то Господь поймал меня, и не сигарета меня сделала рабом своим, и не деньги меня сделали рабом своим, а Господь сделал меня своим. То есть это иносказание. На самом деле мы дети, мы его друзья. Он наш отец, а мы его друзья, мы его сыновья. Вот. А раб Божий – это метафора, это такая, знаете, как мы говорим, в Священном Писании очень много иносказания. То есть нельзя понимать это буквально. Раб Божий – это тот, который принадлежит Богу. Вот я думаю, что я ярко объяснил. Да, я ярко вам объяснил, потому что это принадлежность. Потому что мы всецело отдаем свою душу, свою жизнь Господу. Еще раз хочу сказать, вспомните о том негативном, о тех негативных вещах, которые вроде маленькая сигарета. Что это такое? Что? А человек не может от нее отказаться. Это же разве не рабство? Это рабство греху. А наше рабство Богу, когда мы служим Богу, когда мы отдаем Ему свою жизнь, отдаем Ему свои таланты, разрешаем Богу быть в своей жизни. Вот и все. Господь поймал меня когда-то, знаете, как на удочку, потому что без любви к Богу в церкви находиться невозможно. Спасибо большое. И на этой яркой ноте, к сожалению, время нашей программы подходит к концу. Отец Филарет, по традиции я вас попрошу обратиться к нашим зрителям, к вашим прихожанам. Дорогие братья и сестры, снова и снова я обращаюсь к вам, всегда прошу, чтобы вы сохраняли Божьи заповеди. Хочу, чтобы
Господь всегда был рядом с нами, чтобы благословил миром наших детей, наши семьи. Но и самое главное, старайтесь, пожалуйста, преображать себя. Когда вы научитесь это делать, тогда и мир наш будет совершенно иным. Да хранит всех нас Господь. Отец Филарет, благодарю вас за интереснейшую беседу. Все было замечательно. Дорогие друзья, я напомню, что вы смотрели передачу «Беседы у камина». Присылайте ваши вопросы игумену Филарету через сайт Староладожского Никольского мужского монастыря или страничку Волхов ТВ. На сегодня это все. Всего доброго и до встречи. Вас приглашает в незабываемое путешествие Никольский мужской монастырь в Старой Ладоге. Уникальный паломнический экскурсионный тур выходного дня – это возможность провести время в стенах древней обители, встретиться с настоятелем монастыря, трапезничать с братьями по монастырскому уставу, а также для вас подготовлена экскурсионная программа по обители и храмам Старой Ладоги. Не упустите возможность посетить поистине удивительное место. Место, где пересекается прошлое, настоящее и вечное –